Гуляя в лесу, можно встретить источники питьевой воды. Этот источник находится далеко от города, поэтому очень удобно гуляющим, отдыхающим, кто занимается спортом, лесникам, утолить жажду. Вот смотрите, как он оформлен. Внизу можно попоить собачек. А здесь можно и попить, и помыть руки. Но в данном случае он отключен, потому что зима. Но скоро его подключат.